Всем привет, друзья! Вы на канале «Живу на Черном море». Новороссийск, 19 января 2026 год. Как видите, просто настоящая зима, друзья, у нас. Снег шел 15 января, а до сих пор мороз стоит. У нас сейчас минус 6, друзья, минус 6. Ну, как видите, за спиной у меня набережная, снег не тает еще, потому что мороз стоит. Он еще будет долго стоять. В общем, друзья, вот так вот. Давайте прогуляемся по набережной, покажу вам красоту. Надеюсь, вам интересно. Всем приятного просмотра, подписывайтесь на канал, не забудьте колокольчик, ставьте лайк, отдыхайте. Вот так, друзья, у нас. Я даже свои видео посмотрел в 2022 году. Вот такой вот снег был, но не так. Сейчас по-серьезному. Ну, в общем, друзья, давайте, хватит болтать, как сказать. Мы начинаем. Друзья, обязательно же подписывайтесь на канал, не забудьте колокольчик, ставьте лайк, отдыхайте, пишите комментарии. Спасибо тем, кто подписывается, тем, кто не жалеет лайка. Я стараюсь для вас. Погнали! Вот так, друзья, давайте прогуляемся по набережной и на море сходим. Вот так, чайки, утки, очень много, они питаются. На горах, как видите, борода. В общем, вот так вот, друзья. Давайте прогуляемся. Да, мороз, у нас 6 градусов, но утром ветер был, ну сейчас ветер перестал. Когда сильный ветер, ну, сейчас ветра нет, друзья, ветер перестал. Но в этом году, вот так вот, посмотрите, просто, тут сейчас скользко. Вот, если надо аккуратно ходить. Вот это я не перепомню, потому что я помню, что я свой видео даже пересмотрел. В 2022 году я прогулялся, но здесь вот так вот состояния не было, потому что я даже все видео даже посмотрел. Немножко снег и все. Но сейчас вас посмотрите, просто красота, не? Весь снегу и здесь уже лед. Вот здесь полный лед стоит. Но таять сразу не будет, потому что мороз стоит. Сейчас сегодня минус 6. С утра минус 7 было, и сейчас минус 6. Вот так вот, друзья. Давайте прогуляемся. Красота, не? Красота на самом деле. Погода шикарная. Вот ветер перестал. Сейчас можно прогуляться. Я ждал этого момента, когда ветер перестанет, друзья. Все, пошли. Так, друзья, давайте погнали дальше. Так, вот так покажем вам. Смотрите. На самом деле. Ну, сейчас вот ветер опять тянется. Ну, раз дует сразу. Ну, редко там. Сильно бывает. Даже я с утра пошел в магазин. Сходил в магазин. И я увидел, что там этот. Вот смотрите, очень аккуратно лед. Просто лед. И там светофоры валяются. Ну, это еще кто на Новороссийске живет, знает, что здесь на Ордозе бывает. Светофор, крыша, там остановка, все сносит нафиг. Но сейчас такого нету. Такого нет, это хорошо. Это еще ничего. Я уже, многих меня пишет там, ну кто там, пару человек пишет, вы давно живете? Да, я давно живу в Новороссийске. Лет 16 уже живу в Новороссийске. 2011 год я приехал сюда. Именно в Новороссийске, и тут и вот 16 лет я в Новороссийске, если правильно я посчитал. Так вот красота, не, друзья? Вот чайки, очень много чайки, да? Смотрите, очень много чайки, половина, вот там утки, они разделились? Нет, они вот вместе. Вот темные это утки, белые это чайки. Вот, видите? Вот это белые, все это чайки. Вот темные, то есть черные, это все утки. Люди тут кормят, но сейчас никто не кормит, походу, поэтому они знают свое место, где они любят собираться. В общем, вот так вот, давайте двигаемся дальше. Сейчас хотим на море сходить, лимузин стоит. Сегодня, у нас же сегодня не выходной день, ну просто стоит, походу. Фу, да, мороз иногда тянется, друзья. Вот, корабль, Михаил Кутузов. Здесь внутри музей.
кому надо посетить. Я не знаю, в каком году, в 15, 16, 20 году, по-моему, посетил, прогулялся, тогда 100 рублей был, так, друзья, вокруг. Красота, мы сейчас вот туда пойдем, на собачий пляж называется, многих местные жители называют собачный пляж, туда сейчас пойдем, друзья. Такая красота, не? В общем, друзья, вот так вот, давайте покажем вам. Ну, холодно. Уже ветер опять поднимается, поэтому мы сейчас быстро снимаем. Сейчас на пляж тоже сходим и домой. Потому что очень холодно становится. Давайте, погнали дальше на пляж. Сходим сейчас. В общем, вот так вот люди, ну, много людей гуляет. Вот так вот, друзья. На самом деле, вот ветер поднимается. Как видите, народ. И все на прогулка потихоньку. Ах ты. Все, мы дальше погнали, друзья. Давайте прогуляемся. Лимузин кого-то ждет. Но сегодня же не выходной день. Фу, да, ветер поднимается. Надо быстро сейчас вам покажу. Но я-то не замерз. Но лицо вот мне замерз. Хотя я на перчатке, но все равно перчатки не помогают. Вот так вот, друзья. Как видите, друзья, это уже еще когда будет. Ну, в этом году, 2026 год, на самом деле, неожиданно, потому что никто не ожидал. Никто не ожидал такую погоду. На самом деле, холодно. Так вот, друзья, красота, не? На самом деле, красота. Все, погнали дальше. Фу, нам до пляжа осталось, не знаю, 300 метров, не знаю сколько метров. Сейчас прогуляемся, ходим на пляж. В общем, друзья, фонтан поставили, что ли. Можете посмотрите, это я уже давно не гулял здесь. На самом деле это фонтан, давно не гулял. Гулял, когда, там, помните, я немножко шорт снял, или там немножко там 4 минуты снял тогда, и все, пошел домой. Это из новинки 2026, это гирлянда, походу, да, это гирлянды. Да, я думал, это фонтан, но это фонтан, но поставили вот это, как арка, это гирлянды, да, ночью будет светиться, даже там замерзшее, посмотрите. Вообще, внутри, посмотрите, замерзшее, полностью льда. Просто жесть. Да, вокруг, посмотрите, вокруг красота, друзья, просто. Все, мы идем дальше. Да, немножко замерзли, сейчас идемте на пляж и все уже. Прогулялись. Сейчас покажем вам пляж и море. И на этом мы заканчиваем наш ролик. Я взял новый микрофон, хотел проверить, как он работает вообще. Есть такое, как косяки, найду, не найду, поэтому сейчас я сейчас проверим заодно. Да, хорош. Холодно, друзья, ветер поднимается. Вот возле моря всегда. Я думал, возле моря так. Ну, когда вот видели, я снял немножко, не знаю, начало. Фу, ветра не было. Сейчас редкий сильный ветер поднялся. Это еще не сильный, друзья. Сильный ветер бывает, что вы сами знаете, на Ордозе. Вот так вот все в закрытом виде. Только что работает, кофе работает, можно пить. Но я кофе не хочу. Я дома пил кофе, поэтому... Вот с микрофоном хорошо, да, на самом деле? С
С микрофоном хорошо то, что почему я заказал, задержка была, друзья, потому что я заказал вообще 15 числа, и задержка, не знаю, 20 дня. Вот сегодня тоже, вчера вообще должен был пункт выдачи, но что-то задержка. Потом я пошел, говорю, ну что там, говорят, ну погода видите, да, на самом деле, гололед, лед и задержка. 2 дня, ну вот, наконец-то получил микрофон. Ух ты, тут хотели оттуда идти, но тут вообще, не знаю, много снега, сантиметра 3-4 есть. Здесь газон, вы знаете, да? Вот это все газон, друзья, ну уже топтали все. Я хотел вот это показать. Сейчас мы выйдем отсюда. Вот там люди ходят, оттуда можно. Фу, сильно холодно на самом деле. Ветер жестко поднимается. Нам надо сейчас быстро. Пойдемте, немножко покажу море и наблюдаемся красоту моря и все. Домой. Нафиг, я уже сильно замерз. Здесь скользко, аккуратно. Аккуратно. Хотел вам здесь показать, посмотрите. Сейчас мы спускаемся, просто слюни. Ах ты. Так вот, друзья. Давайте аккуратно. Хочу спускаться и показать вам. На самом деле, желания нету, то очень скользко. Желания вообще нет. Как видите, здесь просто жест. Вот так, посмотрите, друзья. И на самом деле красота, не? Красота на самом деле, друзья. Вид супер. Вид просто супер. Все, поднимаемся. Отсюда дальше идемте на море. Так вот. Спустился, поснимал немножко. Потому что очень скользко. Здесь не надо ходить. Можно посмотреть. Вы видите, да, как скользко здесь? Ничего не сыпано, поэтому можно упасть. Но решил немножко показать вам набережную. Давно сам не гулял здесь. Вокруг шикарный вид. Так вот. Такое еще когда будет, не знаю. Ну, еще обещает снег. У нас единственный мороз, ветер. Кто на Уральске живет, знает. Вот если ветра не было бы, ветер, ну тогда бы смело можно гулять. Ну, Красная Поляна, не? Даже не надо ехать на Красную Поляну. Потому что, посмотрите, взяли это санки, можно кататься. Вот люди радуются, просто снимают ролик, фотка. Показывает, что у нас вот так вот на Уральске сказка просто. Зима хорошая. В этом году зима хорошая, друзья. Так, нам сейчас надо... Пойдем в машины. Мы машину поставили вот там. Ну, то есть отправил. Сказал там, подождите меня. То есть нас. Подождите, мы сейчас прогуляемся и придем. Фу, вот так вот. Ну что, замерзла? Со мной Сабина, я вам покажу скоро ее. Со мной Сабина тоже замерзла, говорит, все, пап, домой. То есть машина погреется, она бедная замерзла. Я сказал ей, давай, сам пойду. Она сказала, нет, я с тобой, вот теперь. Сейчас вам покажу. На самом деле она замерзла, бедная. Поэтому сейчас ищем, где парковались. Она звонит, узнать, где парковались. Так, вот дальше, друзья, мол. Как вы знаете, сейчас вам покажу. Издалека. Ну, как далеко? Вот 2 метра, 3. Вот. Фу, нифига себе, тут тоже сделали. Это типа от пластмассы, походу. Фу, здесь тепло уже, да? Там вообще тянется хорошо мороз. Вот, друзья, там дальше мол. Как видите, туда даже никто еще, походу, не ходит. Вот. Вот так вот. Даже там никого нету. Может, кто-то есть, но я туда не хочу. Я уже замерз. Сейчас. У меня куртка теплая, зимняя, но все равно. А здесь еще ветра нету. Давайте спускаемся. Это пляж, друзья, называется. Вот смотрите, сколько снега, видите? Вот смотрите, я рулетку с собой просто не взял. Я хочу вам показать. О, смотрите. Вот так вот.
Ну, вот видите, сантиметр на самом деле, сантиметр 5-6 есть. И сколько снега, даже больше, 10 сантиметров. Или 10 сантиметров можно сказать. А здесь еще тепло, здесь. Здесь еще тепло, друзья. Солнышко светит, но все равно смотрите, что солнышко даже не помогает. Потому что когда ветер, солнышко не помогает, еще раз вам говорю. Я не уличаю, я по фактам говорю. Бывает, да, я скажу, ух ты, там, то, все там. Вот потихоньку туман, море, уже гора не видно. Так, давайте спускаемся на пляж, друзья. Что написали? Дельфин, пляж дельфин. Там очень... Давайте отсюда спускаемся, что ли, давайте. Отсюда спускаемся сейчас. Тут лед не хочу. Пляж дельфин, вот, сейчас вам покажу. Пляж дельфин, давайте отсюда сейчас вам покажу. Пляж дельфин. Новое название поставили, что ли? Раньше же не было. Пляж дельфина. Все, спускаемся, идемте. Так, аккуратно, аккуратно, потому что здесь очень скользкий. Вот так, оба. Что тут поставили? Дед Мороз, Снегурочка? Ха! Нифига себе. И елка, и Дед Мороз, и Снегурочка, и елка, да? Вот так вот. Дед Мороз, дай нам подарок. Дай нам подарок. Так, друзья, пляж дельфин. Раньше, ну, местные жители начало этого пляжа называют, раньше называли, не знаю, сейчас тоже собачный пляж называется. Вот так вот пляж, как видите. Название наконец-то поставили, потому что названия вообще не было. Вы, если, ну, кто знает, кто на улице живет, вот так вот борода уходит, как видите, вокруг. В общем, вот так вот. Вот так за пляж. Дельфин теперь, новое название вот. Висит этот, как его, таблица. Как правильно сказать. Давайте наблюдаем за красоту моря. Здесь не холодно, здесь тепло. Наблюдаемся немножко и все. В общем, друзья, вот так вот. Сейчас мы выходим с пляжа потихоньку. Вам показал. Наблюдались красоту моря, наслаждались. Вот теперь нам надо выходить потихоньку, потому что уже замерзли. Так вот, ветерок. Красота. Здесь уже ветерка нет. Как видите, вокруг красота. Сабина, ты замерзла? Нос красный, все замерзла, да? Бедная дочь замерзла. Все, говорит, пап, домой. Я, хорошо, все. И выходим сейчас. Пойду в машине. Я сказал ей, что сиди в машине. Нет, сказала. Пойду. А теперь
Видите, все замерзло. Все, мы выходим вот отсюда. Дальше понятно, я вам показал, когда мы гуляли. Там уже гор пляж. И вот здесь мы теперь потихоньку выходим, идем в сторону домой. Вот так вот, друзья, вокруг. Наше видео заканчиваем на сегодня. И вот так вот, друзья, набережная Новороссийска. Город-герой Новороссийск, наш любимый город. Увидимся. Ну что, друзья, показал вам, надеюсь, вам интересно. Всем хорошего дня, хорошего настроения всегда желаю. Берегите себя, ваше близкое здоровье. Вот так вот, Новороссийск, как видите, зима продолжается. -6, ощущение с ветром -10. Вот так вот, красота, нет, друзья? Подписывайтесь на канал, не забудьте колокольчик, ставьте лайк, отдыхайте. Пишите комментарии, друзья, увидимся. Всем пока. До новых встреч, скоро увидимся.